Добрый день. Рябчин Алексей, Батькивщина, Донбасс. Я хотел бы проинформировать о резонансном деле э, равлыков, э, группы добровольцев, которая сейчас арестована в Донецкой области. Как вы знаете, 8, 8 мая, в, при непонятных, э, еще не, не раскрытых обстоятельствах, две группы людей, э, 9 человек, одна из которых, группа называет себя равлыками, состоящая из трех человек, были задержаны в Донецкой области. Об этом деле сейчас очень много пишут, я не буду повторять те газетные статьи. Я могу сказать, что я очень хорошо знал одного из них, лидера подразделения Богдана Чебанас. Еще год назад мы вместе принимали активное участие в митингах донецка это Украина», где Богдан зарекомендовал себя с очень хорошей стороны. И после чего он пошел воевать в различные добровольческие и милицейские подразделения имеет хорошую репутацию у коллег. И я считаю, что такие люди действительно должны стать будущей основой объединен, будущих основы правоохранительных органов, либо наших спецслужб. Я хочу сказать, что сегодня более 10 народных депутатов Украины написали поддание а, взять, а, письмо возобовязанное про взятие на особистую поруку» трех членов группы «Равлык». Это Богдан Чабан, это Овчаров Борис Юрьевич и это Крюков Александр Александрович. Это депутаты, составляющие коалицию нефракционные, Рябчин Луценко из Батькивщины, Фирсов Герасимов Лубенец и Петренко, Блок Петра Порошенко, Семенченко и Веселова, Самопомич и внефракционный Тарута. Данные народные депутаты готовы личной, личным примером и личным обязательством гарантировать, что добровольцы из группы «Равлык» должны быть отпущены на поручительство. И мы, и мы готовы гарантировать своей репутацией, что эти люди будут ходить на суд, будут давать показания, чтобы в конце концов свое, свое честное имя защитить на суде. Свободу «Равлыка».